Как я понимаю, это был считай, неофициальный суперкубок. Можно было играть, а можно было не играть. Это сейчас уже есть, разыгрываются с, одной, с одного матча. Вот, я помню, ну, летом, да, что-то тренировка у нас была, Валерий Васильевич, собрал всех на поле. Говорит, И вот есть такое предложение сыграть в Баварии Суперкубка. Как вы там на это смотрите? Ну, естественно, старше. Ребята, конечно, мы с удовольствием. Сроки, говорит, сентябрь, октябрь. Одна игра там, одна здесь. Ну все, так и решили. А кадровые проблемы, да, конечно, были. Мы просто фуст У нас практически, мы приехали туда, нас 11 человек. И я сейчас смотрю, Федорович Мунтян тогда не смог. Он был в запасе, больше никого в запасе. Самохин валера вратарь. А больше больные. первый там так еще тяжело, а второй там они прилично прижали нас, прилично отмахивались, отмахивали все. Так получилось. Атаковали по моему флангу, забрали мяч. Зона была, прокатила. Он так посмотрел, должна же поддержка быть. Он один остался, уже силенок-то нету. Это в обороне отрабатывали практически вся команда. Плюс Колотов-то, будем сказать, на одной ноге был. И он так посмотрел, и уже шо, и пошузял на себя, и, конечно, сотворил чудо, и все. Конечно, четыре защиты, учитывая то уровень тех футболистов, которые там играли, тоже Шварценбек и Бакенбар, и там же четыре защитника было. Он их собрал всех, раз-раз-раз, раскрутил, ударил. Азиатаж был ну люди со всей Украины приезжали, шо? Стадион-то не резиновый. Когда вышли на поле, то сплошное было. Прохода-то не было. Темной только эти. Огоньки красные люди курили. И облако дыма. Уже такое чувство, ну как столько людей пришло за нас болеть и упустить. Уже отдали все силы, все, что все могли. от ну, ноги Все были против него стоячие, потому что у него скорость такая. Вот. Ну конечно, ну дома немножко поактивнее начали работать. Есть чутью, -чуть. дай вот, дай попробую забить, вот я чувствую. Ну может так, может так и будет. Конечно мог и Володя Мунтян пробить, может другой мог пробить, не знаю. Ситуация сложилась так, почувствовал, пошло, забил гол, там забил, здесь чего нет попробовал, забил, результат есть, 2-0, все. Конечно, немножко уже как-то груз этот ответственности спал немножко, уже раскрепостились. Даже хотелось бы, еще и побольше поверить. Ну, такая аудитория, пришли люди. Ну, круг почета мы, по-моему, не делали. Там кубок вручили, потому что он большой такой. Сфотографировались и все. Команда Бавария поздравила нас президент Артемио Франки тоже уже поздравил. Ну, так, налили туда. по-моему, он большой, я не знаю, сколько туда влезет, но налили. Ну, ящик это точно. Ну, по глотку, по два сделали. Все. Как я сейчас помню, дали выходной день на следующий, потом сборы, там, по-моему, сборная уже играла, а 90 процентов команды это сборная Советского Союза, они тут отборочную игру играли, так что праздновать времени не было, потому что уже там через неделю, может, я точно не знаю, но, по-моему, сборная собралась у нас на базе, так что подготовка а 90% наших футболистов представляли сборную команду. Так что особо не куражились, как говорится. Все людям такой праздник сделали. Это... Вот 40 лет прошло, а люди помнят. Свое дело делали, да и все, чтобы никто не считал себя какими-то звездами. Там,